Ух ты, блядь! Заснял умный. Прям эта машина, по-моему, это на прошлом. И тут не иди до заречки, и там. Хорошо, А, это вытащит. Ой, бля. Это что такое было? Что это было такое? Бля, дядя, ну ты обезбашенный, конечно. Я не видел, прости, связь. Есть! Тормози! Фу, как я успела прыгнуть. Смеялись первый раз на классе. Ой-ой-ой, блядь, Лёш, ты как это делаешь вообще? Я не увидел, ебаться в рот, охуеть.
уже завтра поехали на пару раз. Проедем, нет? Уж помой назад, наверное. Не проедется. Батюшка. Бах, нахуй. Ух ты ж, блядь. Опа! Авария какая была. А у нас это Наглые и неосторожные всегда находятся рядом. Какой же не поймешь никогда. Площадь, ломбард, остров. Кто-то занимался дзюдо, кто-то боксом, кто-то убивался зимбурой, кто-то коксом, кто-то в СИЗО сел и отвисел все 8, кто-то сдал его, поставив подпись в конце допроса. Помню заколотый дядька. Дороска.